Добрый день, дорогие друзья! Мы рады вас приветствовать в Хасавюртовской центральной городской библиотеке имени Расула Гамзатова. Сегодня здесь у нас в гостях очередная передача из цикла «Сказки моего детства». Сказки – это, наверное, самое интересное из того сокровища, которым обладает библиотека. Наши юные читатели с большим удовольствием всегда просят дать им новую книжку сказок. Особенно ребята любят читать сказки народов Дагестана. Сказки вообще-то предназначены для того, чтобы их рассказывали. Да? Даже слово такое «сказка» говорит о чем? О том, что сказку лучше говорить и лучше ее слушать. Но если не записать эту сказку, она может со временем исчезнуть, не запомнится. И поэтому очень многие исследователи занимаются тем, что изучают народные сказки, записывают их и издают их в книжках, для того, чтобы они передавались из поколения в поколение. В Дагестане вот этим благородным делом, собиранием народного фольклора, сказок, пословиц, поговорок, песен, потешек, занимался замечательный ученый. Портрет его у меня в руках. Это Александр Федорович Назаревич. В молодости он приехал в Дагестан для того, чтобы работать в одной из сельских школ. Но ему так понравился наш родной край, что он решил остаться здесь и прожил всю свою жизнь. Александр Федорович Назаревич ездил по горным аулам, записывал сказки, легенды, предания, пословицы, поговорки, обрабатывал их и потом издавал в виде книжек. Благодаря вот этому труду, достаточно кропотливому и серьезному, мы имеем в руках сокровища, книжки, в которых собраны жемчужины дагестанского устного народного творчества. Александр Федорович Назаревич записал сказки разных народов. Мы сейчас хотели бы познакомить вас с даргинской народной сказкой, которая называется «Синяя птица». Сказку эту мы будем вам рассказывать вместе с нашей читательницей Алимой Ахадовой. Алима учится в 7 классе гимназии номер 1. И у нее есть опыт ведения телевизионных программ. Когда-то, вот, будучи еще первоклассницей, она на местном телевидении «Гелиос» вела замечательную детскую программу, которая была удостоена награды Всероссийского телевизионного конкурса. Итак, мы вам сегодня будем читать даргинскую народную сказку «Синяя птица». Записана она и обработана Александром Федоровичем Назаревичем. Пожалуйста. Жил-был хан. У хана было 3 сына. По пятницам хан правил страной, а все остальные дни ходил на охоту. Однажды, когда хан был на охоте и выслеживал лесу зверя, над деревьями появилась синяя птица. От нее шел такой блеск, что в чаще стало светло, как в поле. Хан взглянул на синюю птицу и ослеп. Он опечалился, еле-еле нашел дорогу домой. В пятницу, когда люди пришли в совет, хан не вышел к народу. Тогда сыновья сказали хану: «Отец, нет ли лекарства от твоей слепоты?» «Есть», — сказал хан, — «надо только достать перо синей птицы». Братья решили отправиться на поиски. Сперва пошел старший брат. Он обошел половину света, но ничего не нашел. Второй брат обошел вторую половину света, но тоже ничего не нашел. Тогда в путь собрался младший брат. Как не уговаривал его отец не тратить зря молодые годы, сын не послушался. Много ли, мало ли, ходил по свету сын хана, но очутился, наконец, в утренней стороне и увидел слепого старика с белой бородой. Он пас овец и так искусно управлялся с ними,
Точно был зрячий. «Легкой тебе работы, отец», — сказал сын хана. «Ты живешь в темном мире, а работаешь как в светлом. Но обладаешь ли ты пером синей птицы?» «Нет», — отвечал старик, — «синюю птицу найти невозможно. Лучше вернись домой». Но как не уговаривал пастух юношу вернуться домой, тот говорил: «Нет, мой отец не для того породил меня на свет, чтобы я так легко отступал от задуманного. Тогда пастух сказал: За этой горой, за чужой горой у моего старшего брата есть загон для его табуна. Вот тебе уздечка. Будут кони к вечеру собираться в загон, примеряй. К чьей голове подойдет уздечка, ту лошадь и бери, она тебя на край света донесет». Сын хана так и сделал. Поехал он за ту гору, перевалил за чужую, очутился на дневной стороне. Нашел там лошадей, примерил каждую уздечку и приобрел такого коня, какого еще ни один богатырь не имел. Объехал сын хана полсвета, и вдруг конь заговорил по-человечески: «Держись теперь, богатырь, покрепче. За этой стеной вечерняя сторона. Как прискачем мы с тобой ко двору ее падишаха, привяжи меня к железному столбу, а сам иди в дом. Сумеешь держать себя достойно, узнаешь, где синяя птица. Не сумеешь — пеняй на себя». Перелетел конь через высокую стену и в один миг очутился перед дворцом падишаха. Падишах увидал сына хана и закричал: «Эй, слуги! Почему человек с той стороны появился там, где еще ничто живое не бывало?» «Если он в твоем дворе, значит, он твой гость, падишах», — отвечают слуги. Сын хана вывел коня на середину двора и привязал к железному столбу. «Эй, слуги!» – закричал падишах. «Почему человек с той стороны оставил коня там, где еще ничто живое не бывало?» «Если конь у твоего столба, падишах, — отвечают слуги, — значит, этот человек твой гость». Подошли слуги к сыну хана, повели его в кунацкую, а падишах вызвал своих нукеров и сказал: «Эй, нукеры! Почему человек с той стороны остался жив там, где еще ничто живое живым не оставалось?» «Если он в твоем дворе, падишах, — отвечает нукер, — значит, он твой гость». «Ну что ж, — согласился падишах, — сделайте гостю в моем доме все по-царски, а покинет дом по-рабски». Сын хана хорошо знал обычаи, он держал себя с падишахом по-достойному, но из дома не выходил. Так нукерам ничего и не удалось с ним сделать. Тогда падишах сказал: «Неужели нет еще на свете места, где бы ты не хотел побывать?» «Есть, — отвечал сын хана, — это там, где живет синяя птица». «Синяя птица живет в небе над этим столбом, — сказал падишах, — но только ничто живое не могло еще туда подняться». «А я все-таки попробую, — сказал сын хана». Он вышел к своему коню и попросил, чтобы он поднялся над железным столбом. «Ну, держись еще крепче, богатырь, — сказал конь, — и не выпускай синюю птицу, как бы она ни просила. Разве только ради меня попросит, тогда отпусти». Сын хана еще теснее прижался к коню, а когда высоко в небе на железном столбе спорхнула синяя птица, он зажмурил глаза, схватил ее, прижал к груди и понесся к земле. «Пожалей меня, богатырь, отпусти!» — молила синяя птица. Но сын хана еще крепче прижал ее к груди. «Отпусти меня ради своего слепого отца!» — молила синяя птица. Ради отца юноша хотел было уже отпустить синюю птицу, но вовремя вспомнил слова коня. «Ну тогда отпусти меня ради твоего коня, и я буду твоей подругой», — сказала синяя птица. Сын хана выпустил синюю птицу из рук и очутился во дворе падишаха. Здесь синяя птица ударилась озимь и превратилась в красивую девушку в синих одежках. Падишах с завистью смотрел на нее, но ничего сделать не мог. Гость падишаха с синей птицей отправились в обратный путь. Много ли он ехал, мало ли, но миновав и чужие горы, и свои, возвратился домой. Хан в великой радости встречал молодых, потому что в тот самый миг, когда его сын схватил синюю птицу, к нему вернулось зрение. Сыграли свадьбу, и не было еще в том краю красивее невесты, чем девушка
синяя птица. Я тоже была на этой свадьбе. Получила платок, когда раздавали подарки. Но по дороге встретила соседка Хадижат, и пришлось отдать ей этот платок. Это была даргинская народная сказка «Синяя птица», которую записал и обработал Александр Федорович Назаревич. А сейчас я хотел бы, чтобы мы немножечко поработали над содержанием этой сказки. Вы готовы? Да. Мы подготовили для вас несколько упражнений, в которых вы покажете, что вам понравилось в этой сказке, а что, может быть, не очень. И сначала задание на внимательность. Я сейчас прочитаю вам фрагменты сказки, но там что-то перепутано, что-то изменено. Вы должны эту ошибку внимательным образом обнаружить. Итак, слушаем. Жил-был хан. У хана было 3 сына. По пятницам хан ходил на охоту, а все остальные дни правил страной. Он по пятницам правил страной, А все остальные дни, наоборот, ходил на охоту. Молодец, прекрасно. Второй отрывочек из сказки. Братья решили отправиться на поиски. Сперва пошел младший брат. Он обошел половину света, но ничего не нашел. Первым отправился на поиски синей птицы старший брат. Так было в сказке, а я вот переделал, изменил. Ошибку нашли, молодцы. Так. Дальше внимательно слушайте. Задания будут все сложнее и сложнее. Перелетел конь через высокую стену и в один миг очутился перед дворцом императора. Нет, падишаха. В сказке говорится о падишахе. Правильно, молодцы. Сын хана хорошо знал обычаи. Он держал себя с падишахом по-достойному, но из дома не выходил. Так слугам ничего не удалось с ним сделать. Ага. Я вас предупредил, что чем дальше, тем сложнее задание. Да, в сказке говорится о слугах, но в сказке говорится еще и о нукерах, о стражниках, или, как мы сейчас сказали, охранниках, да, падишаха. Слуги ничего не могли сделать с гостем, слуги могли только посоветовать падишаху, так поступить или по-другому. А нукеры уже были вправе применить какую-то вот силу. Ну, значит, здесь не о слугах речь идет, а о ком? Нукерах. А кто такие нукеры еще раз? Это стражники, охранники. Да. Так, и последнее. Сын хана еще тесней прижался к коню, а когда высоко в небе на деревянном столбе вспорхнула синяя птица, он зажмурил глаза, схватил ее, прижал к груди и понесся по земле. Нет, птица прижалась на двор. Птица начала его говорить. Очень много разных версий, но пока ни одной правильной я не услышал. Вот, оказывается, птица синяя жила не над деревянным столбом, как я сейчас сказал, а над железным столбом. Ну, молодцы, прекрасно, с заданием справились. Следующее задание будем выполнять в парах. Значит, вот одна пара, вот другая пара, третья пара, четвертая пара и пятая пара. Перед вами на столах лежат различные конверты. Вот найдите конверт с номером 1. Нашли, да? Откройте его, пожалуйста. Посмотрите, что там внутри находится. Что там внутри? Буквы. Послушайте, пожалуйста, задание, которое вам нужно сделать. Попробуйте из этих букв собрать или словосочетание, которое имеет отношение к только что прочитанной сказке. Начали. Посмотрим, у кого это получится быстрее. Да, сначала все буквы нужно разложить, а потом подумать, что же там должно получиться. Так. О, догадались. Если 2 слова, то наверху одно, а внизу второе. Так. У вас получилось, молодцы. У вас получилось. Вы вот теперь закончили. И у вас синяя птица. Прекрасно. Давайте себе похлопаем, как мы хорошо и дружно поработали.
Так, ну а теперь следующее задание. Чем дальше, тем сложнее. Возьмите, пожалуйста, листочек большой у вас есть на столе, да? Переверните его. Вот. Что вы видите? Таблицу из букв и внизу различные слова. А теперь послушайте меня для того, чтобы можно было правильно выполнить задание. Я сейчас буду читать вопрос, он связан с нашей сказкой. А вы должны внизу в словаре для справок найти ответ на этот вопрос. А потом уже в таблице. Сначала вы находите ответ вот здесь, в нижней части, а потом в таблице. Вы, наверное, такие задания выполняли и не раз. Обратите внимание на то, что слова могут, да, находиться по горизонтали, слева направо, сверху вниз, по вертикали и по диагоналям в разных направлениях. Итак, первый вопрос. Вспомните фамилию дагестанского ученого, который собирал и готовил к публикации дагестанские народные сказки, пословицы и поговорки. Кто это? Назаревич. Александр Федорович Назаревич. Вычеркните сначала внизу. Ага. Да, просто вычеркните. Вот так. А теперь найдите это слово в таблице. Нашли. Назаревич. Кто не нашел? Вы еще не нашли? Нашли? Ничего страшного. А давайте мы покажем. Посмотрите, вот здесь. Ребят, вот оно слово. Нужно читать, да, слева направо. Назаревич. Хорошо. Второй вопрос. Чьими сыновьями были 3 брата из сказки «Синяя птица»? Хан. Найдите сначала слово внизу, вычеркните его там, а потом уже в таблице. Есть? Хан. Такое короткое слово, а вы его не можете найти. Все нашли. Нашли? Нашли? Да. Покажите всем. Вот. Прошли первый. Вот. Ага. Покажите карандашом. Карандашом проведите. Ага. В каком месте? Вот. Все, молодцы, замечательно. Третий вопрос. Каким было любимое развлечение хана? Он им занимался каждый день, кроме пятницы. Охота. В словаре вы нашли это слово, а теперь в таблице. Охота. Во, молодцы. Охота. Прекрасно. Не надо показывать, я вам верю. Угу. Все нашли? Да. Четвертый вопрос. Какая болезнь... Не нашли? Ну, ничего страшного, потом найдете. Угу. Какая болезнь напала на хана после того, как он увидел синюю птицу? Слепота. Он ослеп. О, и слово тут же нашли. Молодцы. Нашли? Вот так. Молодец. Когда мужчина берется за дело, все в 2 раза быстрее получается. Все нашли. Дальше идем. Чем для ослепшего хана могло стать перо синей птицы? Лекарством. Лекарство. Вычеркнули в словаре, а теперь ищем в таблице. Лекарство. Нашли. Прекрасно. Продолжаем. Пока на середине пути. Кем был слепой старик, которого младший сын хана встретил в поисках синей птицы? Пастухом. Не падишахом, конечно, не падишахом. Он был пастухом. О, нашли. Молодцы. Пастух. Угу. Помогайте друг другу. Прекрасно. Куда вечером с пастбища собиралось стадо лошадей? Загон. В загон. Кто внимательно слушал сказку, услышал это слово и легко его нашел. Нашли? Загон. Помогите, девочку, не нашли? А, нашли. Одними из первых. Хорошо. Ага, вот сейчас я покажу картинку, а потом прочитаю вопрос. А что смешного? Ничего смешного нет. Что надевают на голову лошади, чтобы управлять ею? Уздечка. Это уздечка. Вот она как раз здесь изображена, уздечка. Если вы ее никогда вживую не видели, то хотя бы на картинке посмотрите. Уздечка. Не узбечка, уздечка. Вот, уздечка. Все, идем дальше. Как называют правителя восточной страны? Падишах. Падишах – это правитель восточной страны. Падишах.
Можно я подскажу? По диагонали. Вот, А мы добавим? Прекрасно. Выполним задание. Отложите его в сторону. Тяжелое было задание, напряженное. А сейчас предлагаю открыть конверт номер 2. И что вы там нашли? Там картинка разрезана на кусочки. А я сейчас скажу, что там было нарисовано. Сейчас я покажу, ребята. Вот эта замечательная книжка «Волшебный мир дагестанской сказки», которую издали в издательском доме «Эпоха», иллюстрировали ваши ровесники, школьники из разных городов и сел Дагестана. Вот одна из иллюстраций вам и попалась. Вам ее сейчас нужно восстановить. Попробуйте. Образец вот он. Покажите. Вот здесь образец. Вместе работайте. Сначала так, а потом соедините. Нормально. Прекрасная технология. Угу. Заканчиваете почти, да? Так. Первая картинка готова. Похлопайте себе сами. Нет, вы что хлопаете? Вы когда соберете, потом похлопайте себе. Так. Ну, помогите кому-нибудь. Пройдите. Так. А у них уже готово. Им только нужно сложить. Они работали порознь. Вторая картинка собрана. Замечательно. Похлопайте сами себе. Вот так. И напоследок мы придумаем для вас самое веселое задание. Сейчас вы будете смеяться так, что у вас животы лопнут от смеха. Я уверен. Нет, сейчас все можно так. В уголочек кучу собрать. И что осталось на столе лежать? Ножницы и листочки бумаги. Вот сейчас вам нужно будет сделать вот такие вот книжные закладки. Одна закладка в форме горянки, другая закладка в виде джигита. Значит, вы сейчас пока просто вырежете, а раскрасите дома. А что потом с этими закладками делать, кроме как закладывать книжки, я вам чуть попозже покажу. Получается? Да, можно вырезать. А вот это? Да, вот как положено. Вот я сейчас начну. Вот так. Вот. Да, вырезать все, что там получится. Как? Да, это вырезать. Горянку вырезать легче, а джигита немножко сложнее. А вот это как вырезать? Это пока оставим. Вырезала? Покажи. Все, это вырезала. Теперь вот эту часть вырезаешь. Точно так же вырезаешь эту часть. Прекрасно. Готово. Ты раскрой, посмотри. Получается? Получается. Осталось что сделать? Раскрасить. Это ты сделаешь дома. Поставьте их вот так вот. Джигитом напротив девушек. Будем считать, что это гости, которые пришли на свадьбу младшего сына хана и бывшей синей птицы. А что на свадьбе обычно делают? Танцуют. А чтобы начался танец, что должно зазвучать? Музыка. Ну, музыки у нас такой, как таковой не будет, зато у нас сейчас будет барабан. Под барабан же можно танцевать лезгинку? Да. Вот сейчас посмотрите, как будут танцевать гости, пришедшие на свадьбу хана и его невесты, бывшей синей птицы. Я барабаню, а они сейчас будут танцевать. Верите? Нет. Не верите? Вот я буду барабанить, они сейчас затанцуют. Сейчас. Внимание. Я же сказал, что будут танцевать. А теперь пусть ваши потанцуют. А ну-ка, барабаньте. Все, достаточно. Вот такая веселая свадьба, которой закончилась замечательная даргинская народная сказка «Синяя птица». Я надеюсь, она вам понравилась. Да. Захотелось еще что-нибудь прочитать из этой книжки? Вот у нас не только эта книжка, про которую я вам сегодня говорил, «Волшебный мир дагестанской сказки». У нас еще дагестанские сказки собраны в различных сборниках, представленных, вот обратите внимание, на той выставке.
Вот они еще там есть, да. Там очень много. Обратите внимание на то, что там сказки не только на русском языке, но и на языках народа Дагестана. Я благодарю вас за прекрасную работу. Желаю вам почаще приходить в библиотеку, где вас ждет множество прекрасных книг. До новых встреч. Всего доброго.